Всем привет, друзья! Вы на канале Анекдот от Бати. Сегодня анекдот про мужа, жену, которые отправились на охоту. Значит, муж с женой отправился на охоту. Дошли они до леса. Муж говорит жене: вот у тебя ружье. Направил он в сторону леса, а я пойду и буду загонять на тебя лося. Когда лось выбежит, ты стреляй в него. Договорились, а все, он ушел в лес, короче. Шарился по лесу, слышит выстрелы, шум, крик, гам какой-то. Вылетает из леса, смотрит, жена, мужик стоит, жена на него направила, на этого мужика, значит, ружье. И говорит: это мой лось, это мой лось. Мужик такой перепуганный стоит: да твой, только можно я хотя бы седло сниму?